Он был ни низок, ни высок. Бежит мимо мышка-нарушка, увидела теремок, остановилась и спрашивает. И кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невысоком живет? А в ответ... Тишина! Зашла мышка в теремок, смотрит, а там... И печка, и котел, и сковородка. Вот находка, так находка, только свет она зажгла. Тут козочка-коза пришла, увидела теремок и спрашивает. Не-не-не, кто-кто в теремочке живет? Кто-кто не высоком живет? Я мышка-нарушка, серенькая брюшка, а ты кто? Я козочка-коза по кличке Береза. А что ты умеешь делать? Я молочко даю и блинчики пеку. Заходи. Пешка идет, песни поет. Подошла к теремочку и спрашивает. Кто в теремочке живет? Кто в высоком живет? Я мышка-нарушка, серенькая брюшка. А я козочка-коза по кличке Береза. А ты кто? Я курочка-несовка, петушка-повернутка. А что ты умеешь делать? Я яички вопью, вас накормлю. Заходи! Зашла курочка в теремок. Стали они жить-поживать. Посмотрите, сколько зверей в теремочке теперь. Дружно звери в теремочке живут. Вместе работают, вместе поют. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец! Как тебе мы рады, может, просто листопад, листоока рады, левлем за ротом, кого лежат. Летят летят дырдинки, не выйти со звала, по вымокшей топинке и соет морковь. Мы листочки подкачаем, по дорогам погуляем, чтобы было весело, мы споем вам песенку. Если дождик проливной, беру зонтик я с собой. Очень яркий и большой, желто-красный, голубой. Спрашивается, летает, не летает.
собака.